Привет из Италии! В этой прекрасной стране я живу уже 17 лет. И в этом коротком видео мне хотелось бы с вами познакомиться. Меня зовут Жанна, мне 56 лет. Я замужем за итальянцем, и с нами живет еще моя дочь Мелания, которой 23 года, и она учится в университете в Неаполе на факультете иностранных языков. Мне очень хочется вести свой блог, где я хотела бы рассказывать о этой прекрасной стране, показывать вам самые прекрасные места. В этой стране также очень безумно вкусная кухня, о которой мне очень хотелось бы тоже с вами делиться, так как я очень люблю готовить. Поэтому мне хочется обо всем с вами поделиться. Если вам будет интересно узнать о моей жизни, об Италии, или что вам интересно больше всего узнавать, пожалуйста, буду ждать ваших пожеланий, вопросов, на которые я с удовольствием буду отвечать и делиться с вами. Спасибо вам большое за внимание. Буду ждать обратной связи. До новых встреч! Всем привет! Меня зовут Жанна, и я вас приветствую на моем канале. Сегодня у нас воскресенье, 18 апреля 2021 года. Погода у нас сегодня в Италии была полдня была солнечная, а полдня была пасмурная. Сегодня я решила погладить все, что у меня накопилось. Может, еще кто-то со мной сегодня погладит? Так что давайте присоединяйтесь, будем гладить вместе. Обычно я глажу по выходным, так как я на неделе работаю, прихожу поздновато и стараюсь все выстирать до выходных, а в выходные дни уже начинаю гладить. Гладить я люблю, так как у меня утюг очень хороший, он мощный, паровой. Вещи практически гладятся в 2 раза быстрее, чем обычным утюгом. Вы знаете, что в Италии итальянки практически не любят гладить, и очень многое они оставляют просто сложенными руками, прогладив их руками предварительно, сложив, и убирают сразу в шкафы свои. Белье они, вот, например, вообще не гладят, полотенца они тоже не гладят, просто их складывают аккуратно, как вот привыкли их складывать, и убирают на свои места. Естественно, я тоже здесь научилась очень гладить легко, скажем как, по-быстрому, особо не морочаясь, как мы это делали раньше в наших домах российских. У нас любят все выглажено, прям струночка к струночке, чтобы никакой, не дай бог, складочки нигде не было. А здесь с этим вообще не заморачиваются. Гладится только слегка, если вот мужские рубашки есть и футболки кое-какие, которые тоже имеют прям такой неглядный вид, неприглядный вид, скажем, сильно помятые. Вот только в таком случае их могут погладить. И то по-быстрому, чтобы вот буквально одну сторону гладить, переднюю сторону, и все. Естественно, они это делают для того, чтобы сэкономить электроэнергию, так как в Италии это очень дорого. Вот. Сейчас, например, мне вспоминается мой первый год работы, когда я приехала в Италию, и моя первая бабуля, где я нашла себе работу, которая мне даже стирать не разрешала. Тогда, когда я хочу, я должна была спросить у нее разрешения, чтобы простернуть кое-какие свои вещи. Стиральной машинки у нее, естественно, не было, утюга у нее тоже, естественно, не было. Вот, она назначала мне день, когда набирала в тазик мне воду,
столько, сколько она считала нужным, всыпала мне туда порошочка столько, сколько она считала нужным. И я в этом порошочке полоскала свои маечки, вещи, ну, свои вещи, так как на улице было 40 градусов жара, сами понимаете, какая жара и как тебе каждый день нужно сполоснуть то, что на тебе находилось. Вот. И потом это вот постиранное я могла только сполоснуть не под проточной водой, а полоскала строго в 2 водах после того, как я выливала мыльную. Я набирала водичку не полный таз опять, чтобы мне было хорошо, просторно, а так половиночку. И быстренько там все пополоскала, 2, 3, 4 вещи. Потом вылила, потом второй раз полоскаю и опять выливаю. И все, и надо вешать, даже если они остаются мыльными. Мне приходилось их вешать. Ну, естественно, я их старалась руками более так распрямить, чтобы они сильно не помялись, так как у меня не было утюга. И купить я его не могла, она не разрешала бы его просто практически включать, чтобы я не тратила электроэнергию. Вот так вот мне приходилось находиться с этой бабулечкой 4 месяца. Потом я, естественно, постаралась найти другую работу и, конечно же, от нее ушла. Вообще, она не включала даже свет. Мы сидели как в тюрьме с ней. Вот только начинает темнеть, все, мы с окошечка выглядываем с ней и смотрим на улицу. Сейчас мне, конечно, смешно, а в тот момент, это было 17 лет назад, мне не было совсем смешно. Было даже плакала. Я просто плакала. У этой бабули не было даже телевизора. Вот представьте, в каком я была состоянии, приехав из России. И моя первая работа, естественно, я язык не знала. Я ничего не понимала по-итальянски. Но, с другой стороны, я была очень благодарна этой бабуле, которая меня учила разговаривать. И за 4 месяца я практически научилась понимать, спрашивать и говорить то, что мне нужно. Вот. И я смогла найти другую работу с 3 детьми. Я была так счастлива. Я надеялась, что эти дети включают свет, и что эти дети моются, и что эти дети смотрят просто телевизор. И, конечно же, я с удовольствием ушла от нее и пошла к этим детям в семью, где было 3 детей. Дело было в декабре, так что дело шло к Новому году, и я была просто счастлива, что наконец-то я буду с детишками, они меня будут учить дальше разговаривать, и я буду наблюдать просто за белым светом. Парогенератор у меня называется Браун, и в нем вода меняется очень легко. Вот в эту емкость, которую я вытаскивала, набирается 2 литра воды и спокойно продолжаешь гладить, без остановки. Ну вот я и закончила свою грандиозную глажку. Половина я уже даже успела разнести по местам. Это последнее, то что горячее, ставлю немножко остыть. Теперь с чистой совестью можно выпить кофе. Вы не представляете, какой аромат стоит на всю комнату. Я без кофе практически не могу. Я его люблю много, поэтому пью сейчас большую чашечку. Присоединяйтесь со мной, кто еще любит кофе. Ну вот, на сегодня мои дела закончились. Благодарю всех, кто был со мной и кто смотрел мои видео. Спасибо, до встречи. Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Жанна, и я всех приветствую на своем канале. Я 3 дня болела, лежала, голоса вообще не было у меня, поэтому я прошу прощения, если у меня голос еще хрипит. Немножко хочу вам рассказать о себе сегодня, для тех, кто меня не знает. Я живу в Италии уже 17 лет, и приехала я сюда в 2004 году, летом, в июле месяце, в начале июля это было. Ну вот, как всегда, жизнь заставила бросить дом родной, семью, близких,
детей и выехать на заработки в Италию. У меня здесь жила знакомая, которая мне все говорила, как ты там живешь, на что ты там содержишь свою семью. Давай приезжай, здесь работа есть, ты поработаешь, поможешь им и немножко поправишь свою домашнюю ситуацию, так скажем. Вот. Ну и я долго собиралась, так как, конечно же, и денег на дорогу не было, и надо было это все как-то обдумать, чужая страна, чужой язык, как я буду, что я буду. Ну, на тот момент это все не обдумывается, потому что ты просто даже не представляешь, что это такое. Но ты собираешься, все-таки тебя вынуждают обстоятельства, что да, надо что-то менять, иначе никак не вылезешь ни из долгов, ни поправишь свою жизненную ситуацию. И ничего, вот я собираюсь, занимаю долги, немалые долги, обращаюсь в агентство, где мне обещают в течение пару месяцев быстренько, даже не пару, а в течение месяца отправить. Но это затягивается месяца на 4, и долги твои идут, и растут, и уже думаешь, как бы их уже надо отдавать. Ситуация становится еще сложнее, что тебе надо быстро уезжать. Действительно, уже назад дороги нет. Ну вот, наконец-то, тот долгожданный день, когда ты должен уехать. Это через это агентство мне дали кое-какие переводы слов итальянских, с которыми я могу столкнуться по дороге, на вокзале, то есть как доехать, как найти, как пройти, скажите, пожалуйста. Ну, эти элементарные «buongiorno, buonasera». Ладно, это я уже и так знала из фильмов многих итальянских, которые мы смотрели в России. Ну, в общем, прилетела, и первое, что меня удивило, эти окна, когда мы уже подлетали к Неаполю, окна домов, высоких домов, которые были высоченные, что были видны издалека, вот эти ставни, потому что было же самый разгар лета, и был июль месяц, и в Италии, знаете, закрывают ставнями летом, они прям наглухо их закрывают. Думаю, ничего себе, что это за Италия такая, почему у них такие все окна, мне казалось, Италия это прям сказка какая-то должна быть сразу, прям с первого взгляда, с первой встречи я ожидала какую-то прям солнечную сказку. Мы так привыкли по телевизору видеть. Ну ладно, поудивлялась я. Потом люди очень приветливые в аэропорту. Там мне надо было, значит, вышла, и тут же на меня нападают таксисты. Бонасира, бонасира, бонасира. Вам куда? Я понимаю, что они меня хотят подвезти, но я ничего не понимаю. Нет, я прилетела в Рим. Я прилетела в Рим, а с Рима мне нужно было добраться в Неаполь. Я искала билет купить на поезд, не ошибиться пути, с какого надо уходить, потому что здесь бывает так, здесь до определенного времени, допустим, тогда было только до 10 часов вечера, потом все, вокзал закрывается, и все, и нет никаких поездов до 6 утра. Ну, а куда мне деваться? В общем, я успела, приехала в Неаполь на Трено, на поезде. На поезде приехала в Неаполь, и вот там меня таксисты, сеньора, белла, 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 то есть красивая, ну так заманивают, заговаривают, чтобы тебя подвезти, ну и побольше, конечно, с тебя срубить. Я кое-какому такси-то доверилась, а что делать было? Доверилась таксисту, чтобы меня привезли в нужное место. Но телефон мне нужен был, чтобы позвонить той знакомой моей, которая меня пригласила туда, с номера таксиста. Я позвонила, он мне дал, конечно же, сказал, что это будет стоить 100 евро, хотя на тот момент это не стоило 100 евро. Вот, и дал мне позвонить, а он с ней поговорил, она ему объяснила свой адрес, куда ехать. В общем, это было где-то километров 20, наверное, от Неаполя сюда, в эту же зону, в этот же район. Вот, и он с меня взял 100 евро, ну, уже было полночь, я так боялась, думала, боже, сейчас он меня куда-нибудь завезет, выкинет, убьет. Может, он думает, что у меня много денег, а у меня там было прямо под расчет доехать и добраться, и все.
Вот, и, ну, добралась я, и я как расплакалась, когда я до нее добралась. У меня уже нервы все сдали, я расплакалась, может, от счастья, что я ее хоть, вы представляете, где я очутилась? Через несколько часов после своей родины. И вот это единственный человек, знакомый, который для меня был, это была она. И она для меня была как Бог на тот момент, находясь в Италии, в чужой стране, не зная языка. Это очень страшно. Я слышала много случаев наших женщин, которых обещали встретить и не встречали, и они просто оставались на вокзалах. Очень много. У кого какая судьба, кому повезло, кому не повезло. Ну, я имею в виду, кто помучился, пострадал, но потом, конечно, вышли из положения этого всего. На данный момент она уже здесь не живет, она уехала, ну, прошло 17 лет. Она уехала из Италии, о чем она, наверное, жалеет. Но все равно я ей очень благодарна, потому что я в Италии ощутилась благодаря ей. И сегодняшняя моя жизнь, она поменялась, изменилась она в лучшую сторону, конечно же, после тоже некоторых мучений, страданий. Первая работа моя, быстро я нашла работу, через, наверное, недели 2-3 я нашла уже сразу работу. Моя первая работа была с одной бабулечкой, за которой я должна была ухаживать. Эта бабуля была не ходячая, она сидела на инвалидном кресле. Вот. И за эту работу я заплатила деньги нашим кому-то, кто-то через кого-то, в общем, кто-то поимел денег, я не знаю кто, вот конкретно, но кто-то получил деньги, но это не важно, я была благодарна любому, кто поучаствовал в этом, что я не сидела долго без работы, так как мне нужно было оплачивать долги. Вот, и эта бабулечка, значит, учила меня разговаривать. Она была не замужем никогда, поэтому она просила ее называть синьорина. Хоть ей на тот момент было 84 года. Синьорина, она сказала, я не замужем, поэтому я синьорина. Вот, потому что я пыталась ее синьора называть, но кто не замужем здесь, хоть тебе 90 лет, их называют синьорина. Вот, так что я ее называла синьорина, и прожила я с ней 4 месяца. 4 месяца долгих, мучительных, страдательных для меня. Страдала я по дому, по семье, по детям, по ребенку. Я маленькую девочку оставила, которая сейчас со мной, ей сейчас 24 года. Но тогда ей было 6, скажем. Я очень страдала, объясняла ей, что мама должна уехать. Она говорила, ну ты же завтра приедешь. Ну, как дети обычно говорят. Я говорила ей, нет, я завтра не приеду. А когда? Послезавтра приедешь? Я говорила, нет, я потом приеду. Ну, в общем, слезы, расставание и тоска. Каждый день плакала, каждый день писала письма своей маме, которая не знала, что я на тот момент очутилась в Италии. Она думала, я в Москве. И потом она узнала, что я в Италии, когда я начала ей писать письма. Эта синьорина моя немного, конечно же, была жадновата на еду и на всякие расходы. Я где-то в одном своем видео, где я глажу белье, уже про нее немножко рассказала. Она мне не давала, мы с ней обедали, завтракали. Она мне заваривала, вернее, я заваривала, так как она не ходила. Она мне говорила, что делать, показывала, и я делала. Я делала кофе, наливала маленькую чашечку кофейну, выдавала мне сама 3 печенька. Я эти 3 печенька съедала с кофе, потом до 1:30 ничего не кушала. И в обед я кушала первое, второе, вот столько даже красного вина, когда она пила, и мне тоже наливала. Ну и все. На этом мой прием пищи в этот день заканчивался. До утра мне надо бывало только дожить. И я иногда молилась, чтобы я не умерла с голоду. Мне почему-то казалось, что я умру с голоду. Когда я ложилась, у меня все вот так опускалось. Живот мой куда-то исчез за месяц. Я похудела за месяц на 10 килограмм, потому что я не ужинала. Она говорила мне, ты голодная? Я говорю, не, ну.
Она говорит, и я нет, мы же в обед плотно поели, иди погуляй. Мне положено было каждый день 2 часа гулять. Вот она меня отправляла гулять, а сама сидела около холодильника, она как замок сидела около холодильника. Она сидела около холодильника и, видимо, подъедала. Ужин-то надо делать все равно. Как это, ты не голодная, 1:30 ты поела, и до утра ты никак не можешь остаться без еды. А потом я по продуктам видела, что чего-то не хватает, я знала, что она кушает. Ну, думаю, иди, поешь, ладно. А я вот так уходила. Ну, вы знаете, я иногда воровала печенюшки. Я воровала печенюшки, потому что у меня ком стоял вот здесь. Я хотела просто кушать, что-то проглотить. И я иду как будто в туалет, забегаю на кухню, быстренько хватаю эти печенюшки и проглатываю их там с такой скоростью, что они у меня, наверное, вот здесь застревали. Это ощущение голода было страшное. Я, конечно же, как стала знакомиться с городом, с местностью, научилась, где выезжают наши девочки на выходные дни, и стала ходить и выискивать себе другую работу. Эта женщина, эта синьорина меня учила итальянскому языку. Она была не злая, она была не строгая, она просто экономила свою еду. На тот момент я никому жаловаться не могла и не должна была. Я сама выбрала этот путь, я сама сюда приехала. Все равно я сама себя успокаивала, что меня никто не бьет, меня никто не убивает, меня никто не терзает. Ну, не кушаю я, ну, хорошо, ладно, хоть и было плохо мне внутри, на душе. Ну и ладно, зато похудела на 10 килограмм. Вот я потом в шутку всегда говорила, кто хочет похудеть, надо вас отправить к моей синьорине, где я месяц поработала и похудела до 10 килограмм. Ну, потом я нашла вторую работу. Ну, а о второй работе, девочки, давайте я вам расскажу в следующем видео. Спасибо вам за внимание, что послушали меня, что со мной. И пока-пока. Вышла на балкон и смотрю, вот оказывается, что тут тарахтело у меня за кадром, пока я вам рассказывала. Мой муж стоит и вот, не стоит, вернее, косит траву у нас во дворе. А я думаю, ну что же это за тарахтелка там включилась и никак не замолчит. Так что прошу прощения, если было немножко шумновато. До новых встреч, девочки!